Друзья, всем привет! Сегодня мы решили поехать погулять немножко и выбрали для этого усадьбу Быкова. Она находится недалеко, сравнительно недалеко от Люберец, всего лишь в часе езды на машине. Мы решили ехать сегодня на машине, потому что общественным транспортом это 3 вида и 2 часа. Поехали? Друзья, история этого ансамбля паркового уходит корнями в самую древность. В 1775 году Екатерина Великая объезжала владения своих подданных и посетила усадьбу Михаила Михайловича Измайлова. Она ей очень понравилась. На то время это был старый такой разрушенный какой-то дом напротив старой церкви и обсажен густым садом. Она решила в это дело вложиться и попросила, чтобы Измайлов нанял себе в архитекторы известного на тот момент архитектора Баженова, и он ему сделал красивую, классную усадьбу. Сейчас мы пойдем посмотрим, как это у них по графом Иваном Илларионовичем Воронцовым-Дашковым, наследником Измайлова. То есть это уже после того, как этот вот Измайлов сделал всю эту красоту. А еще тут котик ходит. Да. В парке Баженов вместе с таинственным паркостроителем как-то вот попытались создать все, что может быть пейзажного в этом парке. Гроты, руины, ручейки, беседки. Вот все, что на тот момент можно было создать красивого, они создали. И я сейчас хочу найти эти гроты, эти руины. Вот, мы сейчас пойдем посмотрим, что тут вообще есть. Вообще красиво очень. Смотрите, какого это все вида вообще. Все отвалилось давно уже. Потому что усадьба заброшена давно. Это реконструкция усадьбы как раз вот. Потому что, видимо, все рушится. А в 19 веке от этого дворца к прудам спускалась аллея черных роз. Эти розы Воронцовы-Дашковы закупали во Франции еще в начале 19 века. А эта скамья, как и вот эти все остальные скамьи, были приобретены на средства волонтеров, которые восстанавливать взялись этот прекрасный парк. Такая красивая усадьба, к сожалению, закрыли, невозможно подобраться. Экскурсия, тут что продают. Чай. Вот видишь, если проголодаться, можно покушать. Хлебушек. Салат. Пахнет классно. Вообще. Правда? Смотрите, это же экскурсия. Это же утомительная экскурсия. А вот рядышком по левую сторону от этой вот тропинки у нас река Быковка. Глубокая, зеленая, зацвевшая река. А еще вы просто посмотрите, уже все желтое какое-то, листья лежат. Кстати, если вот так вот смотреть, то очень красиво. Неприятненько, конечно, если сюда беспилотник упадет. Он здесь не упадет. Тут... Это ж не Новая Москва, да? А где он? Это вертолет. Сейчас увидим. Проверяет, летает. Вот, смотрите, как красиво. Я выключу. Надо папарацци.
Большое. Подальше отойди. Не стоит, наверное. Такие вот шишечки классные. Красивые. И вот это вот мне тоже нравится. Такое интересненькое, все старое. Короче, вывод таков. Мы уже выходим с ПК. Я бы поставила рейтинг, наверное, 3 с плюсом из 5. Потому что делать особо нечего. Реконструкции. Но так как я думаю, здесь красиво, когда нет реконструкции, то все супер. Короче, ребята, я бы честно поставила бы вот этому месту слабенькую 4, где-то 4 с минусом, я думаю. Потому что ну, тут вот реально не за что ставить ни 5, ни какие-то плюсы еще. Потому что, ну вот, не доделано. Просто заросли и просто пару Но в каких-то том-то и там... прикол, просто из-за того, что реконструкция. Ну и все, просто, кроме вот этого вот того вот усадьбы, короче, вот тут ничего нет вообще. Даже несчастный этот пруд или там речка Быковка, это она заросла просто вот этим, чем там? Всем. И пока за нами едет свадьба, мы по-быстрому говорю вам всем пока. Пока, подписывайтесь на нас. Пока. А вот, собственно, те, которые за нами ехали. Один. А там еще 3, 4, 5, 10. Какая-то интересная штука. Может, это сортир? Никак не зайти туда, да? Окно открыто. Интересно, что там внутри. Да? А посмотреть вокруг. Да, вот я тоже думаю. Ух ты, ничего себе, как грязно. Всякие комнатки, ничего не видно. И да, как говорит мама, тут где-то есть такой мини-дома, возможно, это они есть, где жили туберкулезники. Вот и тут маленькие комнаты в каждом. Так, мы тут забежали в KFC, взяли 2 ножки, впервые пробуем. 2 бургера, картошку, соус и кофе. Все сидят. Так, и вот сейчас мы зашли уже перекусить нормально. Это у нас плов тут такой огроменный, лепешка и манты. И чай черный и капучино. Плов просто невероятно вкусный. Сегодняшний день уже подходит к концу. Мы сели уже в трамвайчик. В такой красивый, с крутым видом и идеально чистыми, как всегда, окнами. И поедем домой. Потом нам еще на метро пересаживаться. На этом моменте мы говорим вам всем спасибо за просмотр. И всем пока. До следующего видео.